А? Шиба Чихару? Йоу, Баки-сан, давай без лишнего базара, просто сразись со мной. Это слишком внезапно, Шиба. У нас нет причин биться. Ёпты. Это необычайный боец, самый сильный в мире юноша. Чихару, это был последний раз, когда ты наносишь удар, а я контратакую так, чтобы не ранить тебя. Да ты еще сучара, кто тебя просил сдерживаться-то? Он ужасно силен.